Мешканці будинків по вулиці Фрунзе 131 та 134, не можуть помиритися щодо прибудинкової території. Більшість хочуть її розширення, аби обезпечити зручне паркування для автомобілів. Проти лише одна бабуся. Як сказали місцеві жителі, це дружина колишнього ректора ЧНУ пані Кузьмінська. Я за, потому что машины не могут влезть сюда. Особенно, ну. когда когда я вызываем, то это проблема, если водитель это чуть не это самое. А у вас большинство мешканцев в доме за еще, чтобы да, расширивать? Я за, да, я за. Ну, чуть-чуть отсюда можно, там метр хотя бы. А то так неудобно. Не выходит, не влезет, не выходит. Неудобно, да. Думаю, да? Не знаю. Только одна бабушка не хочет. Да. Остальные хотят. Все, документы есть, все есть там. Даже мы хотели помогать, но в это, хаты, мы тоже здесь живем. Угу. Хочем помогать людям. Не знаю. Не хотите, не хотите, что делать? Правильно?